В эфире новости экономики на Якутия-24. В студии Нургуяна Иванова. И в ближайшие минуты я расскажу об экономических событиях в республике и стране. Якутия получит 12 миллиардов рублей за 10% акций Алроса-Нюрба. Как ожидается, процедура покупки акций будет завершена до сентября этого года. Такое решение принял наблюдательный совет Алроса на заочном голосовании. Доля в размере 10% пока принадлежит акционерному обществу РИК+. Эта доля включена в прогнозный план приватизации государственного имущества Якутии, а средства от ее продажи республика планирует направить на поддержку и развитие местных производителей, товаров, работ и услуг, развитие и повышение конкурентоспособности предприятий, а также на реализацию инвестиционных и социально значимых проектов. Между тем, Алроса вошла в топ-10 мирового рейтинга The Boston Consulting Group. Это рейтинг компаний с наибольшим доходом акционеров. В горнодобывающем секторе Алроса заняла второе место и стала одной из самых привлекательных для инвесторов среди компаний. Наша сфокусированная стратегия, направленная на развитие основного бизнеса, позволит нам сохранить наш статус компании, стабильно создающей стоимость для наших акционеров. Обновленная дивидендная политика, в разработке которой были учтены лучшие практики на рынке, только укрепит привлекательность Алроса для инвесторов, отметил заместитель генерального директора Алроса Алексей Филипповский. Начала погашаться задолженность Рослесхоза перед Якутией за пожароопасный сезон прошлого года. Сумма долга составляет 328 миллионов рублей. Общая задолженность Рослесхоза составляет 320 миллионов рублей. Они направили на погашение 44 миллиона рублей. На данный момент по вопросу погашения остальной суммы продолжается работа со стороны правительства, сказал замруководителя департамента по лесным отношениям Джулустан Хон. Аэропорты Якутии, которые подлежат реконструкции, должны быть распределены по приоритетности. Об этом было сказано на встрече исполняющего обязанности главы региона Айсена Николаева с главой Минтранса России Евгением Дитрихом в Москве. Как и по крупным аэропортам, таким как Якутск, Мирный, Нерюнгри, так и по нашим северным аэропортам. Здесь есть понимание, что мы с Минтрансом на эту ситуацию смотрим с одной точки зрения. Конечно же, средства, которые предполагаются к освоению, они достаточно большие, и надо будет нам очень серьезно поработать, чтобы они попали в программы государственные и были профинансированы. Но здесь, конечно, нам, несмотря на то, что вроде бы нам все аэропорты надо реконструировать, надо будет все-таки по их приоритетности для нашей республики тоже выстроить определенный порядок, по которому будем уже работать и дальше с Министерством транспорта. Более 2,5 миллионов тонн угля за первое полугодие 2018 года добыли на Эльгинском месторождении в Южной Якутии. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года производственные показатели увеличились на 31%. Мы поддерживаем набранный в начале года хороший рабочий темп. Перед коллективом поставлена задача увеличить объемы производства в 2018 году. Сегодня можно констатировать, с планом первого полугодия справились успешно, отметил управляющий директор «Эльгауголь» Иван Цыпков. Японское оборудование и установки для строительства ветропарка в поселке Тикси прибыло в Якутию. Сейчас ветроустановки находятся в Якутске, далее их отгрузят на баржи и направят в Булунский район. Сразу по прибытию в Тикси начнутся монтажные работы. Осенью должны синхронизировать ветропарк с построенной линией электропередач и произвести пусконаладочные работы. Затем уже в следующем году планируют построить дизельную электростанцию и установить систему аккумулирования электроэнергии. Планируется, что демонстрационный период всего комплекса начнется в 2020 году. Ветропарк строят с целью повысить энергобезопасность поселка в сочетании с дизельными генераторами. Для японской стороны данный проект нацелен на испытание оборудования в условиях экстремально низких температур и сильных ветров. Заготовка молока идет активными темпами в Якутии. На сегодняшний день заготовлено 29 тысяч тонн продукта. Это почти 50% от годового плана. Лидером по объемам заготовленного молока идут Чурапчинский и Мегино-Кангаласский районы. Неплохой показатель у заготовителей Вилюйского и Нюрбинского районов, где сезонный план перевыполнили больше, чем на 100%. Но в то же время в Амге, Намцах и Хангаласском районе отмечают отставание. Это связано с последствиями весеннего паводка. Около 500 тысяч тонн сена планируют заготовить в этом году в Якутии.
Такую задачу перед главами муниципалитетов поставил исполняющий обязанности заместителя председателя правительства Якутии Денис Белозеров. Стороны обсудили вопросы проведения кормозаготовительной кампании и подготовки к уборочным работам этого года. Рубль может отреагировать на итоги переговоров Владимира Путина и Дональда Трампа, встреча которых пройдет сегодня в Хельсинки. Непредсказуемость итогов встречи лидеров России и США делает сложным прогноз ее влияния на динамику стоимости российских активов. Однако сам факт встречи уже хороший знак для рынков. Эксперты ожидают, что рубль сохранит комфортные уровни к доллару и евро и в течение июля. Сбербанк может заменить часть рабочих мест на роботов для увеличения производительности труда сотрудников. Банк рассматривает роботизацию в 5 направлениях: промышленно-коллаборативная робототехника, логистические роботы, беспилотные транспортные средства, промышленные экзоскелеты и персональные сервисные роботы-ассистенты. В декабре 2017 года глава Сбербанка Герман Греф объявил о запуске процесса массовой роботизации. По его словам, резкого сокращения рабочих мест из-за нее не будет, ведь у сотрудников еще есть время освоить новые специальности. На этом у меня все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия 24.